физкульт привет. С вами Жека. Хух, короче, пацаны, решил записаться в фитнес-клуб. Ну, тренажерка по-нашему, качалка типа, да. Не, а что, я всю жизнь в спортивном костюме хожу. Да, я думаю, я хоть раз его по назначению использую, да. Не, ну можно было, конечно, по старинке, во двор на турники, Вася. Но я после того, как зимой их в детстве один раз лизнул, когда я к ним не очень отношусь. Ладно, ну, короче, зашел я говорят, в этот фитнес-клуб, огляделся по сторонам. Все чистенького, вася. цивильненького. Вася. Только вот велотренажеры вас какие-то не такие. Вася. Ни на одном колесах. Такое ощущение, что до меня там пацаны с нашего района побывали. Вот. Короче, решил я начать сбегать. Позвал тренера, стал на беговую дорожку. вася, говорю, подержи пивас, пока я тут позанимаюсь, Ладно. Ладно. Ну и погнал. Бегу я, значит, бегу. Смотрю, в доме, напротив, дамочка на балконе курится. Я, короче, раз ускорил. Второй, третий вас. Короче, обидно. Столько сил потратил, а добежать не и так и не смог. Хорошо, что тренер вовремя подоспел, увидел, что я еле на ногах стою. Коктейль мне предложил, понял? Я его, конечно, выпил. Но я сейчас на такое, порожняк, ни в одном глазу. Так что, если будет предлагать, не печь. Не берите. Что пил, что дышал. Вот. Короче, Вася, бросил я это занятие. Решил пойти в этот, в зал силовых упражнений. Как я его нашел, там по запаху можно сориентироваться спокойно. Короче, захожу туда. А там штангисты занимаются. Здоровые дядьки такие стоят, мукой обтирают. Ну я, чтобы за своего сойти, подошел, вот, обтерся. Он, походу только Олимпику испачкал, понял? Вот. Ну а внимание я к себе привлек. Короче, подошел ко мне один такой, здоровый штангист, шкаф, вас Сразу видно, что антресоль, вас пустая. У вот. Ну она говорит, если, короче, хочешь быть как я, то э, перед тренировкой, значит, смешать две ложки, Вася, протеина, две ложки креатина, вася. Ну и пару жменек аминокислот. Короче, такое ощущение, что я не заниматься туда пришел, а лабораторную по химии сдавать. Вот. Ну а так, конечно, фитнес-клуб, это вася, нормальная тема. Ну не знаю, как там насчет здоровья поправить или мышцу накачать. Но душ с горячей водой сейчас в Киеве где попало не валя С вами был Жековец. Будьте здоровы и не косясьте. Слушай, хоры снимать. Пойдем по 50 на грудь примем, а то что-то я от этого спорта окоченелся.